Мы собрались здесь в рамках того, что мы хотели бы узнать, какие у вас есть проблемы и в чем конкретно милиция и те службы, которые сейчас собрались здесь, могут непосредственно помочь людям, переехавшим с Донбасса, из Крыма. И, возможно, у вас есть какие-то вопросы, на которые мы, в принципе, готовы ответить. Так что, можем начать. Меня зовут Мажис Юрий, я переселенец с Донецка, также я являюсь председателем... Громадского объединения переселенцев с исходу, мы сейчас юридически там дооформляем документы то есть и в принципе уже готов устав все, там, протокол заседаний, все-все-все, то есть сейчас мы ждем от юристов документы, сдаем и в принципе регистрируемся, но как объединение мы уже собираемся несколько месяцев, то есть объединяем переселенцев вот, и общаясь с переселенцами то есть у всех одна и та же проблема, их несколько в первую очередь это вопрос с жильем, вот, который, ну, очень так актуально стоит. То есть, э, поддержки со стороны государства нет, и мы как бы не не ожидаем, что что-то существенное изменится, потому что понимаем всю ситуацию в стране, вот. Но в этом направлении, как бы, мы все равно видим возможные подвижки, потому что э, как бы ресурсы есть, мы видим, просто их никто не использует. И вот мы хотим заявить о том, что переселенцы остро нуждаются в жилье либо в помощи в допустим ну, найти это жилье потому что та ситуация когда риэлторы берут на сегодняшний день там сто процентов за свои услуги очень ну, больно ударять по кошельку второй момент мы видим здесь уже более глубокое взаимодействие между переселенцами и непосредственно милиции. Я живу здесь 9 месяцев, видел очень много заброшенных зданий, помещений. Я не знаю, там частная это собственность, коммунальная, государственная. Вот. Но я 100% уверен, и общаюсь там с самым мэром, мы знаем, что есть помещения в коммунальной собственности, которые ну, просто сейчас простаивают, гниют, разрушаются. Есть переселенцы. Мы своими силами, например, арендуем помещения как хостел. И бесплатно размещаем тех людей, которые не могут не снять, не где-то переночевать, предоставляем им на два месяца, за это время они могут оформиться, могут провести все процедуры, найти жилье работу, и мы их выселяем, чтобы принять новых. Но у нас очень ограничено. Во-первых, мы платим за это деньги. Во-вторых, это небольшое помещение, где ну, немного может быть людей быть. А бывает такая ситуация, что это семья, естественно, мама, маленький ребенок или там с папой нужно отдельную комнату предоставить. Поэтому мы бы готовы были бы сотрудничать с вами, потому что зачастую такие помещения заброшенные, это становится наркопритонами. То есть это головная боль и для милиции, и для всего города. Вот. Мы бы могли, если это действительно там в коммунальной собственности, при вашем содействии, договориться с городскими властями. и чтобы нам, как мы уже оформимся как юридическое лицо, мы готовы взять на себя там, за символическую арендную плату, найти инвесторов, не э, беря деньги с бюджета городского. Мы привлечем людей, мы соберем, у нас есть как бы, поддержка в других регионах, за границей. Вот. Мы можем привести все в порядок и сделать там, хостел, можем сделать как в виде общежития, чтобы люди могли там жить. Вторая самая серьезная проблема, которая возникает у всех переселенцев, это проблема с работой. То есть здесь как бы я ее просто озвучу, потому что ну, я пока не вижу, как ну, могло быть со сотрудничество взаимодействие. Может быть, у вас какие-то идеи э, возникнут. Возможно, через вас мы могли бы э, там, устраивать людей на предприятиях, хотя для этого есть центр занятости. Ну, то есть я не знаю. Это я просто предполагаю, просто высказываю, что есть вот вторая самая серьезная проблема. То есть, если переходить дальше, конечно, э, возникали ситуации, когда там с садиком возникала проблема. То есть у нас есть в организации мамочка, у нее трое детей, правда один уже совершеннолетний, но они платят 100% за садик. Хотя в Сумской области там, на, насколько я понял, на, на городском уровне приняли решение, что либо там 50%, либо вообще не брать. Вот. Потом у нас сейчас возникает вопрос, люди спрашивают за летний лагерь для детей. То есть, возможно, в этом вы могли нам помочь. То есть я знаю, у аграрного университета есть заброшенные лаги, которые там уже ну, многие годы ну, у них руки не доходят. То есть он на них балансе. То есть, возможно, мы бы могли как-то там договориться, приехать оперативно отремонтировать все там или хотя бы часть, да, там пару корпусов, где мы могли бы разместить, привлечь волонтеров, кто будет заниматься с детьми. То есть вот эту вот работу. Нуждаемся в продуктах питания. То есть понятно, что милиция этим не занимается, но, возможно, вы можете посодействовать и вывести нас или сами переговорить при там, нашем посредничестве или непосредственно сами с теми компаниями, предприятиями в городе, в районе, которые могли бы ну, предоставлять продукты питания. Потому что, опять же, мы как организация и при содействии церкви, новая жизнь здесь, в городе, мы организовали на базе хостела бесплатную кормежку. Це абсолютно полноценная це то есть, э, есть перше, второе, компот. До 50 людей вже приїжджають, беруть баночки, тормозки, то передають тим, хто не може приїхати. вот таку ми наладили роботу. Я думаю, після нашої зустрічі ми обміняємося телефонами з вами, щоб вже безпосередньо спілкуватися один на один. Як не, не один на один, а тримати безпосередній контакт з вами. І вже в процесі самої роботи чи спілкування з вами будемо шукати більше якісь такі кращі шляхи вирішення тих питань, які ви підняли. Бо з першого ж дня, я думаю, треба спочатку знайти, як правильно це робити. Щоб ми не кидалися з холодного в гаряче. В принципі, це все реально. Щодо житла, я ж кажу і. Це питання більш практичне, тому що дійсно спілкуємося з людьми. Багато хто має житло вільне, і я думаю, в цьому питанні ми вам надамо допомогу. Тобто будемо з вами спілкуватися, зустрічатися. А щодо роботи, тут, тут вже питання, треба, я думаю, звертатися до центру зайнятості все-таки, тому що, самі розумієте, зараз яка становича взагалі питання стоїть про скорочення штатів, там де дійсно працевлаштовані люди і великі штати. Працюючих громадян. І тут питання вже треба піднімати через міську владу безпосередньо звертатися до них. Хочу попередити, що ми теж тісно спілкуємося з нашими міськими працівниками. Місь Вони надають нам списки. Тих, хто переїжджає сюди, тих, хто реєструється, тих, що ми не знаємо, чи є, тобто вони не знають, ми їм надаємо таку інформацію, вони теж вносять до цих списків. Це сугубо питання виникає тільки для того, щоб е теж люди, які переселилися з тих ре східних регіонів, щоб вони не переживали, для того, щоб надати їм певну правову допомогу. Я не думаю, що наше життя відрізняється від вашого. Е Немає мабуть ніяких таких основних. Показників, які вказали б на те, що тут живуть по-другому. Але все ж таки для того, щоб їм полегшити входження, можливо, в цей ритм життя, що тут, то працівники міліції безпосередньо участкові будуть ходити, перевіряти спілкуватися з ними і надавати ту допомогу в межах закону, яку вони будуть потребувати. Звичайно, згідно своїх повноважень. Значить, номера телефону, якщо можете запишіть зараз, в принципі, це така загальна інформація. 102 це, звичайно, гаряча лінія в будь-яку пору доби і 53206. Це чергова частина, там, де черговий прийме виклик, прийшли спеціалісти з різних напрямків, слідство, карний розшук, дільничний інспектор. Які, в залежності від ситуації, будуть вирішувати ці питання. Це ви знаєте прекрасно. І запишіть робочий телефон начальника дільничних міста. Це 5596. Прізвище по побатьку, Микитюк Олег Валентинович. Щоб ви записали контактні телефони міграційної служби. 595 44. Це начальник міграційної служби Ашурова Лариса Юрівна. По питанням реєстрації проставлення штампів в штампів, довідках по місту Біла Церква. Телефон 53642, по Білоцерківському району 53643. Ну, бачите, питання приміщення не тільки у переселенців є, а і міграційної служби. На сьогоднішній день міграційна служба Білоцерківського району розташована в трьох різних приміщеннях по різним частинам міста. Так само ми звертаємося до адміністрації, щоб нам дали одне велике приміщення, щоб було зручно. На сьогоднішній день дуже часто виникає питання, що стосується вас по інформації соціального захисту. Що надається щодобово в Білу церкви, Білоцерківський район приїхало приблизно 2,5 тисячі сімей, тому це велика кількість людей, великий обсяг роботи, постійно цим займаємось. За адресою Шоломалейхома, 86, там окрема людина, яка цим займається. Все, що потрібно з нашого боку, ми робимо. Хочу звернути увагу. Про те, що вийшла постанова Кабінету міністрів в березні місяці, номер 79 про питання, що стосується довідок і реєстрації, ця постанова зобов'язує нас за допомогою працівників міліції і органів самоврядування. Вирішила, що це працівники ЖЕКів будуть допомагати, будуть здійснювати перевірки фактичного місця проживання переселенців. Потім ця інформація буде надаватись підтвердження, що вони проживають за даною адресою, будуть надаватись працівникам верніше, відділу соціального захисту. Також цій постанові наголошено, що довідка соцзахисту без відмітки про місце про фактичне місце проживання не є дійсною. І, і також там наголошено, що в разі зміни фактичного місця проживання. Потрібно звернутися до міграційної служби, або якщо по місту, або навіть якщо поїхали, повернулись до себе, це все треба ставити до відома і робити відмітки в даних довідках. Може пожелання по поводу самої процедури. Я понимаю ваши трудности, что вы не можете сделать, там, допустим, ковки, что человек заходит и он э, из одного стола пересел, пересел, и все и все получил услуги при э, регистрации. Тут, э, конечно, есть такие трудности, но можно же вот э, сам процесс э, регистрации, э, ну, какие там нюансы? Когда приходишь на шалом алихиме, когда уходишь из соцзахиста, и тебе говорят, вот берете эту справочку, едете на шалом Алейхима, там вам ее регистрируют, потом возвращаетесь, ну ладно, там, приезжаешь, никто не говорит, вот этим бабушкам, дедушкам, которые еле там ходят, приходишь туда, оказывается, значит, вот этой справочке, которую тебе сказали с этой справочкой и с паспортом приходить, никто не говорит, что вы же смотрите, там в миграционной службе э, нет такой услуги, чтобы э, сделали вам копию. Значит, когда приходят люди и становятся в очередь, оказывается, нужно еще очередь через дорогу перейти, на солнце постоять, ни лавочки, ничего, вот такая вот будочка, извините, как туалет. Э, бедные бабушки вот так вот и вот так вот и на солнце, и на солнцепеке стоят, пока сделают э, копию справочки, копию паспорта, потом обратно после этой очереди снова идут в очередь в миграционную, еще раз стоят. Понимаете, это просто, я не говорю, что это издевательство, но вот эти вот нюансы, они не придают, ну, не знаю, не кажется, что службы, которые обязаны помочь людям, но это же не сложно сказать. Скажем, дадим им перечень документов, который нужен, будет для того, чтобы поставить эту отметку, чтобы уже люди пришли и сразу отметились и так На сегодняшний день в городе плюс районе 3774 человека. Это зарегистрировано. Да, те, Еще которых, есть. ну, которых, допустим, участковые выявили, да, что люди переехали, они их отправили и этих людей тоже мы приплюсовываем сюда же. Луганск, Донецк области и плюс 100 человек из Крыма. Хочу вам сказать, что нам абсолютно не чуждо то, что происходит с вами. И поверьте мне, нет никакого разграничения наши-ваши. Мы все граждане одной державы, которая называется Украина. Это не ваша исключительная беда, это беда всего общества, всего государства. Потому это абсолютно естественно, и, безусловно, мы не безразличны. То, что мы сегодня встретились, это, я считаю, что это начало, и нужно всегда с чего-то начинать. Ваши вопросы мы не просто услышали, мы будем их рассматривать, мы будем заниматься ими. И все то, в чем милиция может вам, людям, с такой же кровью, как у нас, содействовать, тому, чтобы хотя бы как-то минимально помочь, минимально как-то направить вас, чтобы вы тоже развивались. Замечательное слово, интегрировались. Мы поможем и в юридическом, и в правовом сопровождении каких-то моментов. Вы главное, не стесняйтесь, смелее обращайтесь к нам. У вас есть, у ваших активистов, да, назовем вас так, есть мой номер телефона в любое время суток. Я же милиционер, звоните мне, задавайте вопросы. Я буду доносить до моего руководства. Непосредственно вы записали телефон начальника всех участковых города и района. Безусловно, вы звоните ему, тоже задавайте какие-то вопросы. И в том, в чем могут наши участковые вам помочь, поверьте мне, мы поможем. Мы не безразличны. И все, что зависит от нас, мы будем делать. И, возможно, чуть-чуть больше. Спасибо. Вам спасибо, что все-таки нашли время и пришли.